Итак, появилась идея создать дома рождественский камин. До Нового года осталось совсем. Я насобирала коробок в магазине из-под овощей, мне дали продавцы. Муж принес что-то с работы. Я начала примерно прикидывать, как же их собрать. Начала их сначала приклеивать на двусторонний скотч. Не советую этого делать, не держит ничего на картоне. Он не предназначен, то есть для склеивания коробок. Лучше клеить на клей-пистолет, либо на жидкие гвозди или клей-момент. Так, коробки оказались неровные, мне пришлось дополнительно разорвать коробку, чтобы приклеить сверху. И края обрезать канцелярским ножом, чтобы было ровно. Вот опять же здесь я приклеивала двусторонний скотч, потом мне все-таки пришлось все это отклеивать, так как вот, значит, такая конструкция у меня получается. Сделала я арочки, две штуки надо было одинаково, подогнала с одной стороны, со второй. Их я тоже приклеила на жидкие гвозди. Вот такой кисточкой в Leroy Merlin я покупала за 60 примерно рублей, 60-70-80, не помню точно. Клей строительно-бытовой пластификатор ПВА. Разбавляла 2 к 1 с водой в ведерке. Ребенок маленькой кисточкой, а я вот такой большой кисточкой, которую показывала. Мы приклеивали бумажное полотенце к самому корпусу, изготовленному камина, потому что я не рассчитывала еще что-то там придумывать, делать. Собственно, если вы будете клеить кирпичи, то это делать не обязательно. Можно сразу же приклеивать кирпичики. Ну а так, вот так вот он получился в сыром виде. Он сохнет до утра, он высох. Но из-за того, что очень большая влажность была, некоторые коробки вогнулись внутрь. Получились некоторые ямки. Ну, было, конечно, проблематично приклеивать. Затем Там была просьба перейти на Юмани. Чтобы сделать арочку, мне надо было, зашел на Юмани, сделал, создал кошелек там. чтобы она хорошо гнулась, картон, чтобы хорошо изгибался, я делала продольные линии канцелярским ножом. Потом затем все это склеивала, приклеивала эту арочку к одной части, ко второй. Вот одна арочка, вот вторая арочка. Цепляла и что-то двусторонним скотчем, где-то я приклеивала клеем пистолетом. Так, это кирпичики, вырезанные из картона, 8 на 15. И этого оказалось мало, в 2 раза больше надо было мне. Это детальки мне случайно оказались дома у нас. Муж где-то их достал, принес, они из фанерки вырезаны. Так, приклеивали кирпичики картонные на готовую. Плинтуса белые покупала в Leroy Merlin с узором. Тоже клеила на жидкие гвозди. Больше ни на что нет, не на жидкие гвозди, специально покупала клей. 30, около 40 рублей, по-моему, стоит клей. Клеила на него вот эти вот все специальный клей для потолочных изделий. Вот он, вот этот вот клей для потолочных изделий. Он как силиконовый, полимерный. Значит, вот такие маленькие по 17 рублей. Плинтуса я для краев покупала 4 штуки. Потом вот эти вот, которые с узорами я купила 3 штуки. Один попался мне не тот.
то есть перепутали. И один большой я купила для вот верхний узорчатый такой красивый, чтобы сделать красивую декоративную крышку. Так, мне дождь помогает. Вообще она молодец, у меня участвует во всем. Всех моих начинаний. Нам вместе очень весело. Еще больше она любит дырки делать. Ничего страшного, это ребенок. Как бы. И тоже интересно, она любит маме помогать. Так, белая краска, тоже Leroy Merlin, для стен детской комнаты. Рекомендована для детских учреждений. 1 литр, матовая. Очень хорошая краска, без запаха, сохнет за 2 часа, моментально высыхает, пока, то есть дождь была в саду. Я все покрасила этой краской. Специально ровно не красила, хотела создать эффект старого кирпича. То есть такими как бы не проплешинами, а как не гладкая поверхность, чтобы была как шпаклеванная. Вот. И внутри я тоже покрасила. Там стул стоит, потому что я там приклеивала. У меня киска отошла, и мне пришлось приклеивать. Ну, вот я теперь внутри крашу той же кисточкой, что и клеила. То есть эта краска очень хорошо смывается. То есть клей ПВА у меня хорошо отмывался с кисточки в воде. И эта краска в воде очень хорошо отмывается. Отлично. То есть если мне где-то что-то надо было подклеить, я брала мыло и снова приклеивала, а потом опять могла красить. Краска стоила где-то 250 рублей. В ленте я нашла красивые обалденные салфетки, и я подумала, что с ними мой камин заиграет, но совершенно иными красками. То есть они очень мне хорошо подходили под плинтуза с узорами, на которых есть уже золотистый орнамент. И эти салфетки, они действительно... Вот я второй слой, получается, они двухслойные, второй слой я снимаю и прикладываю. Также клеем ПВА, разведенным с водой, я их приглаживаю, приклеиваю. То есть не водите кисточкой, иначе орнамент может расплыться. Буквально прислоняем легонечко кисточкой, просто прихлопываем. Края, если где-то что-то торчат, можно их спрятать под рамками. Они очень хорошо прячутся. Купила также упаковочную бумагу новогоднюю, так как я самоклейку не нашла. И мне очень понравилось вот именно вот такой вот узор. Я подогнала, получилось из 2 кусков, но подогнала по рисунку, чтобы было как единое целое. Приклеила на жидкие гвозди. Единственный минус — это то, что у меня вогнулась столешница. Мне надо было в этой коробке дополнительно сделать еще из картонок, как подложки. Иначе стол прогибается, мне теперь ничего не положить. Вуаля, наш камин готов. В самом стенке камина я сделала отверстие, чтобы проводить шнур от гирлянды. Вот 2 гирлянды у меня там горит, пока сияет. Будет потом лампа, там специально должна прийти из Китая, которая в виде пламени горит. Вот ее я хочу поставить. А пока что там гирлянды. Вот такая сказочная красота у нас получилась. И в город пришла зима. Вот оно, одно чудо уже свершилось.